усугубляется ожирение у людей, которые храпят. Человек, который храпит, он своего храпа никогда не слышит. И вот этим может быть обусловлена даже смерть во сне. Темно, тихо и никаких гаджетов. Добрый день, уважаемые слушатели. Меня зовут Еремчук Светлана. Я доктор медицинских наук, отоларинголог, который занимается сомнологией. Я сегодня хочу с вами поговорить о вопросах диагностики и лечения храпа и апноэ. Подписывайтесь на канал Клач Онлайн. Сколько нужно сна взрослым и сколько детям? Идеально взрослый должен спать от 7 до 9 часов, а дети должны спать 10-12 часов. Почему появляются нарушения сна? И какой вид нарушения сна наиболее распространен? Вообще нарушения сна, они возникают ввиду различных причин. Поэтому патологией сна должен заниматься не один специалист, а несколько. Он может возникать как на нервной почве, различные инсомнии. Вот инсомния – это наиболее частое нарушение сна. Они возникают во время стрессовых ситуаций, когда человек чем-то озабочен, когда он почему-то постоянно волнуется, из-за чего-то переживает. Вот здесь вот может наступить острая инсомния, человек может потерять на какое-то время сон. Как правило, как только стрессовая ситуация заканчивается, сон возвращается. А может возникать на фоне различных аномалий дыхания. Вот в этом случае уже должен заниматься этим отоларинголог. И здесь возникают такие нарушения, как храп и апноэ, которые должны быть диагностированы, должны быть пролечены, и тогда, опять же, человеку возвращается нормальный сон. А если эта стрессовая ситуация затягивается, и человек уже начинает переживать, что он не сможет уснуть, и уже такие более серьезные изменения происходят, тут уже должен подключаться либо психолог, либо психиатр для решения этой проблемы. Если, например, человек, помимо того, что у него есть какие-то нарушения со стороны лор-органов, он, например, очень тучный, то здесь без вмешательства эндокринолога тоже невозможно решить этот вопрос. То есть это проблема комплексная, как правило, и она должна решаться целым кругом специалистов, которые помимо своей основной специальности занимаются еще и проблемами сна. Почему люди храпят во сне? И насколько это опасно? Храп – это феномен, который возникает при прохождении воздуха через суженные дыхательные пути. И как раз вот лечением этого вопроса занимаются и диагностикой занимаются отоларингологи. Воздушная трубка, по которой проходит воздух, она как бы мягкая, то есть стенки у нее мягкие, и они при создании отрицательного давления, то есть, например, если нос дышит плохо, мы прикладываем какие-то определенные усилия к дыханию, то создается отрицательное давление, и стенки этой трубки сжимаются, что препятствует прохождению воздуха. Вот этот звуковой феномен, который возникает при прохождении воздуха, он мешает спать соседу. Причем, что очень интересно, человек, который храпит, он своего храпа никогда не слышит. То есть, в принципе, жаловаться могут только соседи. Но, опять же, чем опасен храп? Во-первых, нервным расстройством у соседа по кровати. Во-вторых, при храпе происходит вибрация мягких тканей. Постоянная вибрация мягких тканей, она как вредное производство. Знаете, есть люди, которые работают на вредном производстве, на отбойных молотках, и это все связано с вибрацией, и они раньше выходят на пенсию, им там какие-то надбавки платят. То в принципе, такая же ситуация, только в более мелком масштабе происходит при храпении. То есть сам храп вызывает определенные неприятные моменты, эти связанные с вибрацией, которые могут впоследствии усугубляться. То есть чем длиннее время,
когда человек храпит, если он там храпит 10 минут в течение всей ночи, это одно, а если он храпит 4 часа из 6, это, конечно, совершенно другое. То есть вот эти вот вибрации мягких тканей, они вызывают негативное действие. И, кроме того, этот человек может страдать апноэ, то есть он прекращает из-за того, что этот коллапс, вот это вот мягкие эти стенки спадаются, то какой-то момент времени прекращается подача воздуха. И вот это вот уже действительно является большой проблемой. Если храп – это проблема соседа по кровати, то апноэ – это уже большие проблемы человека, которые могут привести к очень серьезным последствиям. Таким, например, как гипертония, которая плохо поддается лечению. Опять же, усугубляется ожирение у людей, которые храпят. Они становятся еще более толстые, никак не могут похудеть. Кроме того, организм пытается каким-то... Падает же содержание, когда человек перестает дышать, падает сатурация. Это парциальное содержание кислорода в крови человека. Когда эта сатурация падает, организм пытается каким-то образом решить эту проблему. Он начинает сначала более учащенное сердцебиение, для того, чтобы кровь быстрее циркулировала и мозг не страдал от гипоксии. Если он понимает, если эти апноэ длинные, если они частые, он понимает, что ему таким образом невозможно справиться. И он начинает уже экономить этот кислород. То есть сердце начинает биться очень медленно, и человек как впадает в какое-то состояние как анабиоза, очень медленно это все происходит. И вот таким вот образом организм пытается решить эту проблему. Но в один прекрасный момент, если вот этот вопрос этот не лечить, и эти апноэ частые, апноэ длительные, то в один прекрасный момент может остановиться дыхание и не начаться снова. И вот этим может быть обусловлена даже смерть во сне. Появился храп. Как действовать и к кому идти? В первую очередь необходимо идти к отоларингологу. Как это ни странно звучит, но это человек, который занимается вопросами проходимости дыхательных путей, и он может посмотреть, насколько они правильно функционируют. То есть есть ли искривление носовой перегородки, дышит ли нормально нос там ввиду других причин, есть ли увеличение миндалин или есть ли еще какие-то проблемы с гортанью. То есть в первую очередь такого человека должен посмотреть отоларинголог, и должно быть выполнено исследование, большое исследование, это называется полисомнография. А есть такие более маленькие исследования, которые, опять же, все равно показывают всю картину, которая происходит с этим пациентом. Это исследование называется сомночек. То есть это полисомнография, это 12 каналов, то есть мы там смотрим и электроэнцефалографию, ну вот помимо там основных компонентов, которые нас интересуют, вот это сатурация, количество апноэ, там, и так далее и тому подобное, то там еще там целый ряд исследований, которые показывают там фазы сна, сколько человек в глубокой фазе сна, сколько в поверхностной. Но вот это вот серьезное исследование, полисомнография, вот там 7-12 канальная, она, как правило, не всегда показана. Но вот это вот маленькое исследование, хотя бы 4-канальное, которое покажет нам наполнение крови кислорода, наличие или отсутствие апноэ, опять же, сколько храпа и как сердце реагирует на нарушение дыхания во сне. Вот это вот исследование необходимо сделать. Можно ли избавиться от храпа, не прибегая к помощи врачей? Практически невозможно. То есть надо понимать, что являлось причиной храпа, и если мы устраняем причину, тогда мы, естественно, каким образом мы ее устраним, если мы ее не диагностировали? Можно ли за один день отоспаться после недели недосыпа? В принципе, вопрос отоспаться или не отоспаться – это не верблюд, который пьет воду раз в неделю. То есть человек – это саморегулирующаяся система, которая нуждается в отдыхе. То есть если ты будешь неделю вообще не спать, а потом один день ты выспишься, то любой компенсации в какой-то момент приходит предел.
И это может очень пагубно отразиться на состоянии нервной системы, привести к определенным нервным срывам. Ну, то есть как бы нельзя таким злоупотреблять. То есть если это там единичный случай, ну да, как бы если вы там целый день пролежите, где-то отдохнете, ваша нервная система придет в какое-то состояние равновесия, да. Но вот регулярно там вот всю неделю не спать, а потом в воскресенье целый день сплю, опять всю неделю не сплю, это закончится посещением психиатра и проживанием в определенных местах, в лучшем случае. Нормально ли просыпаться несколько раз за ночь, чтобы сходить в туалет? О, вот это очень интересный вопрос. Когда человек просыпается несколько раз ночью для того, чтобы сходить в туалет, это может быть как симптомом таких заболеваний, например, как сахарный диабет, а может быть и симптомом апноэ, потому что когда человек часто не дышит, ну вот то, что я говорила, что сначала сердце начинает биться часто, поднимается артериальное давление, организм, опять же, пытается справиться с этим повышенным артериальным давлением. Начинают более интенсивно работать почки, поэтому мы идем в туалет один раз, второй раз. Но, в принципе, причиной вот этого похода в туалет является апноэ. От каких продуктов стоит отказаться людям с нарушениями сна? В принципе, перед сном не рекомендуется плотно кушать. Почему? Потому что процессы переваривания пищи, особенно такой, как мясо, такой тяжелой жирной пищи, они требуют определенной энергии, определенных процессов, которые будут мешать нормальному сну. Опять же, когда переваривается жирная пища, выделяется энергия. Энергию надо куда-то расходовать, а у нас процесс отдыха. То есть как бы сладкое не надо кушать на ночь, не надо кушать жирное, не надо кушать мясную такую тяжелую пищу. Опять же, эти несчастные животные перед тем, как отправиться в мир иной, они нервничают, там выделяется адреналин. Адреналин, опять же, накапливается в мясе. Он может стимулировать какую-то активность, жизнедеятельность, что, в общем-то, совершенно неприемлемо к ночи. Поэтому, как минимум, за 3 часа до ночного сна надо прекратить всякие приемы пищи, там, в лучшем случае выпить кефир, если уже прям страшно хочется. Синдром беспокойных ног. Что это и как он нарушает качество нашего сна? Синдром беспокойных ног нарушает качество сна, ноги болят, человек ворочается, постоянно двигает этими ногами, бьет соседа по кровати. В общем, ничего хорошего не происходит. И вот последние данные выяснили, что вот этот синдром беспокойных ног, он связан с низким содержанием железа в крови. То есть, опять же, надо сдать анализы, надо обратиться к врачу, надо принять соответствующее лечение. То есть, в принципе, раньше это считалось проблемой, которую лечили невропатологи. То вот сейчас прием препаратов железа может решить эту проблему без каких-то там серьезных вмешательств невропатолога и каких-то других препаратов. Что такое бессонница и как выявить ее причину? Бессонница или инсомния – это наиболее частое, в общем-то, нарушение сна, с которым обращаются пациенты. Вот, как правило, тут они обращаются к невропатологам. Она может быть либо как нарушение засыпания, либо какой-то поверхностный неглубокий сон, когда человек не чувствует себя отдохнувшим, либо, например, очень раннее просыпание. Как правило, есть какая-то проблема вот, действительно неврологического характера, которая решается определенным приемом препаратов, там, как правило, седативных препаратов. Но, опять же, никогда не стоит заниматься самолечением. Лучше лишний раз пойти к доктору, и вы, верьте мне, вы сэкономите на этом деньги. Чем вы пойдете 5 раз в аптеку, оно вам не поможет, и вы еще получите какую-то очередную проблему, которую потом надо будет опять же лечить. Валерьянка, пустырник и прочие травы имеют отношение к лечению бессонницы? Ну, это препараты, которые успокаивают нервную систему, и, в общем-то, главное, что они не приносят вреда. Что такое нарколепсия? Как проявляется? Чем опасна?
Нарколепсия – это достаточно редкое нарушение сна, которое проявляется такими симптомами, как нарушение сна, кататония – это резкая мышечная слабость, дневная сонливость, и когда человек внезапно идет, и вдруг раз и уснул прямо на месте. Это достаточно редкая патология, достаточно сложно поддающаяся лечению. Как-то так. Как справиться с джет-лагом при смене часовых поясов? Если вы, например, полетели в Америку, то там лучше досидеть до конца дня, уже постараться потерпеть, не уснуть и лечь спать вместе со всеми, и будет все нормально, тут буквально с первой же ночи. А если вы вернулись, опять же, из Америки, с тех же часовых поясов сюда, и вы не можете войти в нормальный ритм, то здесь имеет смысл прием мелатонина. Гаджеты, вычисляющие фазы сна, действительно помогут лучше выспаться? Любой гаджет, который находится рядом с вами, он не помогает вам выспаться. То есть там, например, программы в мобильных телефонах, эти часы, это все то, что мешает вам выспаться. То есть человек должен спать без всяких гаджетов, они не должны находиться как минимум в 3 метрах от этого человека. Это все равно создаются электромагнитные волны, какое-то поле. То есть человек должен спать в хорошо проветренной комнате. В комнате должно быть темно, не должно быть лишнего, не должно быть никакого шума, должно быть темно, тихо и никаких гаджетов. И даже до сна люди жалуются, что я не могу нормально уснуть. И когда их начинаешь расспрашивать о том, а как вы пытаетесь уснуть, я там читаю в телефоне, что-то я там листаю, или я там смотрю телевизор, или я что-то смотрю в компьютере. То есть это все движение, синий свет в телефоне, мелькание этих кадров на экране, это все возбуждает нервную систему и никак не способствует сну. А если вы там надели эти часы, и вы там 10 раз на них заглядываете, сколько я спал, тем более они, как правило, не дают точной информации о том, что действительно происходит. К сожалению, пока так. Есть специальные приборы, которые одевают для того, чтобы понять, как вы спите, а это, мне кажется, не очень. Какую позу для сна можно считать самой полезной и самой вредной? Если мы будем рассматривать вопросы храпа и апноэ, то здесь для нас как правило, максимальное количество апноэ у человека возникает в положении на спине. Почему это все возникает? Потому что человек, когда лежит на спине, у него запрокинута голова, и если, например, еще при этом плохо дышит нос, он открывает рот, у него уменьшается расстояние от кончика подбородка до подъязычной кости, и язык, который и так, как правило, увеличен в размерах у людей храпящих и которые имеют апноэ, он еще больше западает. То есть обтурация, это сужение, она становится еще больше. Поэтому рекомендуется, в принципе, спать на боку, на левом, на правом, это уже такой вопрос. А если мы спим на животе, особенно если человек тучный и живот у него не маленький, особенно, вы знаете, мужчины есть такие, любящие пиво, и они лягут на этот живот. Живот поджимает диафрагму, нарушается экскурсия легких, то есть они не могут набрать достаточное количество кислорода. И плюс мы можем носом в подушку, еще что-то. То есть мы усугубляем эти процессы. То есть, как правило, человек должен спать желательно на каком-то левом или правом боку, это уже в зависимости от того, как он этого желает, как ему удобнее. Опять же, мы же себя не контролируем во сне. Все равно мы спим, спим как спим. Есть ли универсальные правила, которые работают для каждого, кто хочет заботиться о своем здоровье сна?
Да, да, человек для того, чтобы он был здоровый, у него должна присутствовать так называемая гигиена сна. То есть он должен приблизительно в одно и то же время регулярно ложиться спать. То есть мы все недалеко ушли от собаки Павловой, у нас у всех есть условные рефлексы. Этот условный рефлекс вырабатывается 21 день, и у вас всегда будет все одинаково. То есть все, что вы сделали 21 день, становится вашей привычкой, ну, мы называем привычкой, на самом деле хорошим, правильным условным рефлексом. Вот, то есть человек должен в одно и то же время ложиться спать, приблизительно в одно и то же время просыпаться. Его не должно во время сна ничего беспокоить. Комната должен быть прохладно в комнате. То есть в жаркой комнате спать нельзя, потому что есть же циркадные ритмы. И когда человек засыпает, его температура падает. То есть мы должны этим снижением температуры в спальне мы уже провоцируем себя к засыпанию. То есть мы делаем этот процесс более легким и приятным.